заинтригованный наличием пешеходного мостика, решил съездить к нему и посмотреть окрестности с этого самого мостика. Вот сейчас я стою посередине этого моста, как раз над руслом Донца. Как мне кажется, надо посмотреть по карте может быть это даже не русло Северского Донца, а канал сброса воды с электростанции Схара. Не уверен. Вот такая красота сейчас. То есть уже одни эти картины говорят мне о том, что я не зря поехал в эту поездку. Едем дальше.